ребята, и с вами тоже всем привет, вы на канале Только Ева, и у нас потушился костер, мы лохи. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Сонь, просто я сейчас сдохну с голоду. Или мясо тут пожаренное чуть-чуть есть, да? Да пофигу! Да пофигу, все, ребятки, все. У меня для твоего револьвера патроны. У меня для твоего револьвера есть патроны. Ой, пожалуйста, принеси на базу. Принеси именно на базу, именно на нашу базу, там, где мы сейчас, там, где я сейчас. Да, подожди, сейчас... Именно внутрь. Я добыла 4 этих ягоды. Сейчас, подожди. Оп, оп. Папа, шаурма, подходи за шаурмой. Сытый ухо. Фух, у нас 6% костра. Держи. Да держи патроны. Я, короче, лапку тут скинула. Угу. Ребята, это же А мы просто пошли лутать эту тарелку. Соня, если что, на базе патроны. Хочу жрать. Нет, Соня, ничего не... Да, я смотрела фотки, но если ты там прислала видео, я их не видела. Так. О, прости, волк. Но я хочу жрать. Я еще одного волка убила. Так, ладно, один Марселька будет для нашего костра. Патроны, вот они, спасибо. И... Ева, не трогай эту еду, это все в базу. Угу, окей. Блин, я сейчас задохнусь с голоду. Сонь, так иди приготовь себе еду, если... Короче, ребят... Да я не хочу есть. Я уже приготовила себе тушенку. До 12%. 12. Так мы... Соня! Это же Какой атакованный? Я не готова. Лол, просто. Это же Я сюда, я тут еды нормальненько принесла. Да я не хочу жрать. Здоровье не будет восстанавливаться. Да, я знаю. В смысле? Я видео смотрю. Господи, какой же крем-джать. Или к нам никто не придет? Нет, они пришли. Фу, Оливия! Привет, козлина. Получай. Я где зашел домик? А я пока что убью их. Это же плюс топлива, Сонь. Да, точно, да. Первый раз вас такой? Второй. Плюс топлива. Что? На меня нагрелся. Угу. И плюс 1 самоцвет культистов. Ура, Сонь, 18%. 19%. Нормальненько, давай. Давай, мы с тобой сможем и до 5-го уровня костра прокачать. Ребят, я извиняюсь, то, что я начала не сначала. Это просто экстренный вызов. Просто. Мои подписчики, Сонины подписчики, извините нас, пожалуйста, за то, что мы так резко вам это взяли. Соня, у нас 22% костра. Я пошла в лавовый биом. Нам вроде есть там много угля вроде. Ты добывай дерево и еду, а я буду искать нам это. Забыла, как называется. Кстати, карнавал убирали, что ли? Я саженцы сажу.
Молодец. Уголь, один уголь. Бери. Взяла. Но я буду еще искать. Вот стулья, но мне их придется сжечь. Ребят, я не знаю, зачем я открыла. Я думаю. Стулья мне вас придется сжечь. Извините меня. Все, Соня наближается, скоро уже будет ночь, наверное. Ну, мне пофигу, и так что я иду. Не, вообще я голоден просто. А я иду, пойду добывать чуть-чуть. Ага, а я сейчас это принесу. Я дерево купила. Я дерево рубила тогда. А, где еда, где еда, где еда? Вот она. В доме. Я буду пока что кроликов убивать. Угу. Крючья лапка, это очень хорошо. Ты знаешь, почему это очень хорошо, ты уже знаешь. Да, я знаю. Мне бы ее вообще продать. Для перетопки. Там я несколько... Мне несколько крольчих лапок выпила. Это ж очень хорошо, это имба. Это очень вкусненько. Так, целых 3 вот этих кроличьих лап. О, Господи, помилуй. 40% его, ура! Да, я знаю. Но я все равно добываю до нашего костра. Я выдаваю... Канистра! Нормально, я выдаваю еще снимем видео потом. Когда-то снимем видео вообще не разжигая костер. Да, у меня такое было, но очень сложно выживать. Не, надо просто, давай мы будем перезаходить, пока дух не появится, мы будем его делать деревьями. Я посмотри, и там, где тушенки, там, где в тушенке, они, там и будут они, эти тушенки. Там, где просто еда, там... У нас 52%, ребятки, кто понял отсылку. Так, Соня, я пошла, добуду деревьев для грядка. Соня, где? Где? Не знаю. Ай, ребятки, ребята. Ребят, мне бы хороший топор вообще. А скажите, ага, так это тушенка вонючая. Тима, дай мне, пожалуйста, там молоток, дай, пожалуйста. Угу. Я сейчас там все переставлю. Зачем? Я так куплю. Так, ребятки, мы зажгли костер, ну вы это знаете, и Соня тут чуть-чуть перестроила. Да, если что, я ушла. Угу. А стоп, куда ты ушла? За топливом. А, окей, я тогда сейчас построю нам грядки с тобой, побольше грядок. Я уже бегу на базу с кучей топлива. Ребята, еще 3%, еще 3 дерева и все. Почему 3 дерева? Все, ребятки, мы можем с вами скрафтить грядки. Сонь, пожалуйста, не желай свою кроличью лапку, она мне надо. Еще чуть-чуть до 5 уровня костра. Ура! Это, кстати, я все топливо ребята принесла. Да, все ты. Ну, вот это до 91 уровня, это я все принесла.
Я бы быстро уже 90%. Да дай мне лапку кроличью. Не знаю, куда ты ее достанешь, но просто пошла искать лапку кроличью. Я рубить деревья. О, сюда. Блин, это же сейчас ночь. И у нас потом надо будет еще раз искать кучу топлива. Я чуть-чуть, давай. Ура! Ага, все остатки Сони, это на... Это, как его там? Не на костер. Так, Ева, у нас где-то 9. Давай когда будет утро, пойдем узнать золотые сундуки только вместе. Окей. Только зачем... Сонь, давай сюда, потому что... Знаешь, нам что надо? Нам надо сильный топор, чтобы, типа... Ева, дай, пожалуйста. А, да, я что-то для тебя. Не знаю. Да, я не хочу есть, а просто... Я скажу, вот где будут... Вот такая, типа, тушенка, как много дней, будут много еды давать. Вот тут будет вот это лежать, а вот тут просто обычная еда. Вот это просто обычная еда, вот тут будут тушенки, и типа там... Сонь, дай мне, пожалуйста, молоток. Молоток отдай. Я вам смотри, какой-то тушенки, типа там из мяса только. Подожди, сейчас. Я хочу переставить. Ребята, кстати, вот смотрите, вот так мы вызываем. Вот так, ребятки, мы живем. Куда? Сонь, если что, прятаться теперь надо вот... Подожди. С этой стороны. Давай, короче, тушенка. Давай тушенка хотя бы там, где еда, окей. Да окей. Мне пофигу, где что будет. Нам бы 1000 грядок. Еды свари, пожалуйста. Окей. Я, наверное, сейчас я выйду сейчас тоже. Да, окей, выходи. Не из игры, я говорю прям. Ну да, я поняла. А мне дерево надо. Для второй кастрюли я буду... Ты будешь в этой варить, а я буду в другой кастрюле варить. Сонь, так давай и тебе построим домик. То будет мой домик, и тебе будет домик. Так. Раз, два, кстати, у нас 3, уже 4. 22 дня уже у нас тут, короче. Так, вот, Соня, я тебе построила домик. Ты перестроила, что ли? Нет, это тебе домик. Я что-то тушенку хотела скрафтить, но тебе не хватает. Извини. Только, Сонь, лучше сначала скрафтить. Пойдем золотые сундуки пооткрывать. Да, давай сейчас я чуть-чуть сделаю тебе грядок туда. Ну, хотя бы одну грядку. Это базовый минимум. Там, кстати, там, где вот наш домик, который мы в первом выживали, там 2 грядки, потому что у меня одна была. И нашел уже золотой сундук, тут рядом Алик по-моему. Вот сейчас твою базу чуть-чуть защищу. У меня в голове водичка такая. Все, Соня, я защищаю твою базу. Давай, я открываю сундучок быстро, надеюсь, сильный топор. Мне лучше сильный. Алмазик и фонарик сильный. Да, это классно. Так, вот, что тебе еще взять? Столы, вот, возьму тебе столы. Канистра. Иди быстрее ее жги, Соня, у нас 28%. Да блин, ты знаешь, что я в ловушку попалась? Да, молодец. Медленно ходила. Я в ловушку попалась, там где веревка, типа, там ты висишь. Да, я поняла. Укатываешь, типа. Я нашла кучу железа и сейчас буду бежать, потому что 50...
Винтовочка! Я как раз таки я нашла патроны. 18 патронов у нормально. Это звучит вкусненько. Забираем. Ребята, как же мне стрёмно. Это я бегу домой со всех сил. Соня, Сонь, я тебе построила такую крутую оборону. Быстрее беги домой, Лень сейчас голоден. Да, я добежала. Так ты поли, я нам сделаю это. Я хочу железо принесла, да. Да, ты молодец. А дерево надо. Да, я знаю. Иди добудь дерево, пожалуйста. Сонь, где мне его добыть? Ну хорошо, ты мне просто скажи. А, все, я нашла. А, у тебя тоже фонарик сильный здесь? Ну да. Нет, у меня тоже вообще-то. Ой, беги! Да беги! Да, Соня, иди бери дерево. Я его отвлекаю. Все, Сонь, беги на базу. Да я его отвлекаю. Беги на базу. Я забрала, беги. Да на базу иди. Все, я иду на базу тоже. Ой. Вот, Соня, это твоя база, мини? Нет, мы будем в одной базе жить. Нет, это опасно очень. Нет, я хочу вместе жить. Нет. Ну, Соня. Как надо быть? Я выросли деревья, вырос. О, окей, давай вместе добывать. Соня, мне кажется, нам этого хватит. Тогда я сама-то. Все, Сонь, сама поставишь? Я себе пока что еще чуть тушенки приготовлю. Опа. Соня, у меня для тебя подарок. Ё-моё, как... Я выдай мне молоток, можно я сама свою базу построю? Да, окей, конечно. А где молоток? Да, сейчас я тебе сюда кину. Подожди, дай я посмотрю, как получается база. Не, ну что, красивенькая база получается. Ой. А как отсюда выбраться? Ребят, вот такая у меня получилась маленькая АФК-база. Я пойду пооткрываю сундуки золотые. Не, он сегодня не голоден, потому что он был вчера голоден. Дура, блин. Вообще, я тут уже последнее время никуда не выхожу. Мне как-то не по себе.
Еще мы потеряли первого ребенка. Пипец. О, аптечка и алмазик. Ура. Еще одна аптечка. Бесит. Я иду к тебе, Сонь. Да, я увидела. Поэтому я иду к тебе. Угу. Ой, первый ко мне пацан пришел, здрасте. Ребят, знаете что? Почему никто не говорит, как же кринжово на себя смотреть месяц назад? Вот просто смотрю, просто мне там сколько, 7 лет, то есть вообще такой кринж. Если что, мне сейчас 9. Все, Соня, я убила стрелка, а тут еще один. Да, я знаю, я не понимаю, как убить вот этого птица, который ко мне вломится. А ты сдох уже, алло? Все, Сонь, ты убиваешь остальных? Раз сейчас костер потухнет. Стой, сядь. Я себе костер сейчас принесу. Соня, зачем ты ко мне пришла? У меня 2 аптечки, они мне не надо. Всі хороших розібрали, свого не знайшла. Ти з'являєшся не наче сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Уже костер потухнет. Да, классно. Кава на столі, а твоїх мрій. Я дозволила собі так закохатися. Чи досі я не 10%. Ти з'являєшся не наче сон, такий красивий, ніби Аполлон. Сонь, дай мне, пожалуйста, молоток. Я, короче, лапку нашла. Дай мне молоток. Да мне не надо кроличья лапка, дай мне молоток. А, да? Я иду себе несу. Мясо куда? Куда?
ночь. Ай-яй-яй-яй-яй. Кто, из кому он побежал? К кому он побежал? Ко мне. К тебе. Ему, наверное, твоя больше нравится, чем мне. Почему? Чего? Ау. Я не понимаю, почему надо, ребята, наверное, мы будем заканчивать. Всем пока-пока. А я, ребятки, не буду заканчивать. Я не понимаю, я просто очень страшно. Да и ты такая. Нужно будет как-то туда пробраться. Вообще же заживо. Да свали, тупой лось. Лось-лосось. Сонь, ты вообще где? Сонь, ты вообще где? Ты вообще где? Боже, бежите, не наступали. Надо бы сейчас пойти. Ты спала, да? А я его просто ослепила, ребятки. У меня только морковка. Да, конечно. Соня! Это все почти, это я все почти. Это я уже почти. Да. Это вообще-то моя еда, нам не надо. Ну, я всего лишь хочу... Ладно, ребятки, всем пока-пока.